Итак, у нас альфа 110-ка. Причина того, что начали разбирать, был стук при повышении оборотов, как бы и на холостых, легкий стук, при повышении оборотов усиливался. Раскидали, нашли причину. Здесь 110, прокладку поставили на 72. Сейчас вот покажем даже. $48. Ну как бы под 47 поршень прокладка, а должна стоять вот такая на 110. Сейчас я покажу. Замер сделаю. Сколько у нас она? 53 с копейками. Подожди, у него вот где. Так, в окошко покажу. Блин, да подожди, тут все мешается. Давай вот так вот выставлю. Да, вот. Должна стоять вот такая прокладка. То есть вот причина стука, потому что поршень ударил по прокладке, поэтому был стук. Сейчас мы поменяем, должно все быть тип-топ. Обратим внимание, на поршне след по кругу и на прокладке след. Ну, поверни-ка на том вот. Не, вот сюда Видно? поближе к цилиндру. Видно, да? Ага. Вот сравним с этой прокладкой. Так, сейчас мы их приложим, как должно быть. Видите разницу, да? Это кольцо било по поршню. Ну, то есть поршень бил по этому кольцу. Вот в чем был косяк. Сейчас ставим эту прокладку, и должно все быть тип-топ. Будьте провода нахуй. Все будет тип-топ, да? Да, должно быть. Ну, в общем, причина-то в этом, то что поршень выходит на максимальный, сюда вот радиус как бы, и будет бить по прокладке.